спасибо. Я уже скоро буду выезжать. Так, надо пойти переодеться. Ой, это же не моя, забыла уже. А вот же, да, моя? Нет, нет, не моя. Ой, я забыла на каком этаже и где моя комната. Вспомнила. Вот фонтан. Где моя комната? Я пойду переоденусь. Гардероб. Так, надо переодеться. Сейчас выберу себе вещи. Все. Так, все, я переоделась. Хорошо, что взяла с собой маску. Все, теперь мне надо срочно ехать. Так, все, надо закрыть дом. Ну, еще обязательно и накрыть желательно. Все, закрыли. Так, все. Сейчас она закрыла. Так, надо срочно ехать. Алло, здравствуйте. Да, это я вам звонила по поводу квартиры. Выезжать? Да, конечно, я уже еду. Так, все, уже доехала вроде. Да, я заехала в этот город. Наконец-то. Так, ну теперь надо найти, где квартира. Так, я что-то не нахожу квартиры. Вот, может, по этому ходу проезд. Блин, куб мне не надо. О, вон там, походу. Посмотрю в навигации. В навигации, да, туда. Разворот. А что там еще в навигации? Ага, все, поняла, туда. Так, все, я вроде бы туда. Заезжаем. Ой, главное не поцарапать ни одну машину. Выключаем. Закрываем машину. Выходим. Наберем номер. Звоним. Алло, здравствуйте, я забыл, какой у вас этаж? Да, конечно, все. Спасибо, до свидания. Этаж. Звоним. Ну все. Так. Это кухня. Так,
да? Ого, какая у них кухня. Пойдемте дальше. Идемте дальше. Дальше. Куда мы идем с вами? Так. Что это за комната? Это детская. Ого, как красиво. Я прям сияю. Просто комната. Комната. Пойдемте. Все. Тебе, блядь, сколько можно? Все погубил. Ты когда сказал?